Всем привет! Как стучит тяга, стойка стабилизатора. Вот такой звук у нее. Стук проявляется на мелких ямах. Как проверить стойку? То есть, если есть яма, залазим с ямы, вот так рукой берем и качаем вверх-вниз. Двигаем стойку саму стойку двигаем вверх-вниз. Если есть какие-то зазоры, вы сразу почувствуете это. На некоторых марках автомобиля необходимо будет вывесить саму под шаровую опору, поставить домкрат, потому что в таком положении она как бы зажата. И поэтому, вы, если начнете качать, то скорее всего у вас ничего не получится и не будет люфта. Хотя стойка будет неисправна.